подписчикам Советский Союз. Сегодня какое число? 14. Сегодня 14. 14, 7, 2021. Короче, еду в Волге. Глушитель отвалился. Глушитель отвалился. Позавчера рессоры делал. Не закрутил в одном месте. Глушитель отвалился. Хорошо, я электрик. И в Казахстане родился. Провода всегда с собой в багажнике вожу. На казахскую сварку посадил глушитель. Он, короче, в этом месте, где колено это, где выпускное колено. И резонатор, короче, с глушителем отвалились. Вот можете послушать, как это звучит вживую. Двигатель 2,4 объем, 80 лошадей. Так, давайте до встречи.